В эфире новости на БТБ. Доброе утро. Так называемые выборы в оккупированных районах Донбасса грубо нарушают минские договоренности и ставят под угрозу мирный процесс. Об этом заявил президент Украины Петр Порошенко. Глава государства назвал псевдовыборы фарсом под дулами танковых автоматов событием, которое не имеет ничего общего с реальным волеизъявлением. Украина и весь цивилизованный мир не признают этого. Минский протокол предусматривает проведение в отдельных районах Донбасса досрочных местных выборов исключительно на основании украинских законов. Украина адекватно отреагируют на этот вызов, подчеркнул Порошенко. События 2 ноября в террористических ДНР и ЛНР являются масштабным преступлением и актом насилия над украинскими гражданами. Так, службы безопасности МВД Украины квалифицировали псевдовыборы, которые состоялись на временно оккупированных территориях Донбасса. В рамках открытого уголовного производства СБУ зафиксировала факты массового террора, похищения людей, запугивания, подкупа и шантажа. Боевики принуждали людей идти в места голосования. Там им за бесценок предлагали продукты питания, привезенные так называемым гуманитарным тарным конвоем из России. Все это происходило под наблюдением иностранных псевдонаблюдателей. В СБУ их деятельность трактуется как поддержка бандитов, поэтому они будут объявлены персонами нон-грата в Украине. В украинском медиа в свою очередь подчеркнули авторитетные международные организации, демократические государства не направляли своих наблюдателей на псевдовыборы на Донбассе. Евросоюз не признал законность выборов в самопровозглашенных псевдореспубликах. По словам новой главы европейской дипломатии Федерики Магерини, голосование было незаконным. Фарс под названием «Выборы» противоречит минским договоренностям. Европа расценивает их как новое препятствие на пути к миру. Псевдовыборы на Донбассе осудил и Белый дом. В США считают, что голосование противоречит украинской конституции и минскому протоколу. В ООН также высказались против выборов под дулами автоматов. Их назвали бесполезными поскольку они препятствуют мирному процессу. В Москве, напротив, заявили, что уважают волеизъявления жителей Юго-Востока. В то же время официально признавать результаты псевдовыборов пока не спешат. Накануне ЕС пригрозил России ужесточением санкций, если Москва признает выборы. Служба безопасности Украины перехватила разговор лидеров так называемой ДНР Олега Фролова и Леонида Баранова относительно подсчета явки и результатов на псевдовыборах. В частности, во время беседы глава так называемой ЦИК ДНР Роман Лягин сообщил, что результаты выборов уже определены и в соответствии с ними явка составляет 54%, а группа Донецкая Республика получит до 82% голосов. В СБУ сообщили, что разговор был записан 1 ноября в 5 часов вечера накануне псевдовыборов. В воскресенье украинские военнослужащие освободили от боевиков еще один терминал Донецкого аэропорта. Об этом сообщил руководитель пресс-центра АТО Владислав Селезнев. Над зачищенной от боевиков частью аэропорта наши бойцы подняли государственный флаг Украины. Вместе с тем, по словам спикера АТО, боевики вновь нарушили режим перемирия, обстреляли позиции украинских военнослужащих. В Донецке вечером возобновились боевые действия. Как сообщают очевидцы, вновь велись обстрелы Донецкого аэропорта и соседнего села Пески. Весь день 2 ноября в Донецке было спокойно. В связи с проведением псевдовыборов активность боевиков и российских войск на Донбассе за последние сутки снизилась. Об этом сообщили в группе информационного сопротивления. Всего зафиксировано 15 обстрелов позиций сил АТО. Самыми горячими точками стали населенный пункт Старый Айдар, Крымская и Павлополь. На данный момент российско террористические войска закончили формирование четырех ударных группировок. В их составе, по оценкам информационного сопротивления, до 15 тысяч наемников и военнослужащих российской армии, а также около 12 тысяч боевиков из местных банформирований. Группировки подкреплены более чем сотни танков, почти тремя сотнями бронемашин, пятью сотнями единиц КАМАЗов. Также на их вооружение около ста артиллерийских и ракетных установок. Ночью боевики вели огонь по нашим позициям, которые обеспечивают поддержку блокпостов на трассе Бахмутка. Огонь велся из стрелкового оружия, зенитных установок и минометов. Накануне вечером боевики совершили минометный обстрел Донецкого аэропорта. Вели огонь со стороны Сокольников. Потерь среди украинских военнослужащих нет. В районе Мариуполя ситуация контролируется. Там зафиксировано 4 пролета беспилотных летальных аппаратов. Боевики семь раз совершили артиллерии и минометные обстрелы населенных пунктов. Информация о пострадавших среди мирного населения не поступала. Сепаратисты не могут захватить Мариуполь, поэтому меняют тактику и переходят к терактам. Вчера утром боевики устроили взрыв на блокпосту вблизи Мариуполя. К нему подъехал автомобиль с якобы грузом для нужд украинской армии. Когда к автомобилю для проверки подошли украинские военные, произошел взрыв. В результате погибли двое военнослужащих вооруженных сил Украины. Еще один получил ранение и находится в больнице. Взрыв уже квалифицирован как теракт. Следователи выяснили, что водитель не знал, что он перевозил. Взрывчатку взорвали с помощью радиоуправляемого устройства. Соединенные Штаты вновь обвинили Россию в стягивании военных сил границы с Украиной. Как заявил представитель Совета по национальной безопасности при Белом доме Марк Строх, Россия собирается использовать псевдовыборы на Донбассе как предлог для ввода войск в Украину. В последние дни российская армия вновь перебросила свои силы границы с Украиной и начала, начала новые военные учения. Одновременно на Донбассе зашло несколько больших военных колонн. Видео с продвижением российских войск выкладывают в сеть блогеры. Россияне вторгаются на территорию Украины без опознавательных знаков и растекаются в трех направлениях. На Луганск, на Мариуполь и на Дебальцево. Именно там концентрируются ударные группировки террористов. Под лозунгами «Нет» незаконным выбором. И на Донбассе, и Донбасс это Украина. В Киеве и крупных городах Украины вышли на митинги акции протеста те, кто вынужден был бросить все и уехать из оккупированных регионов. На площади независимости собралось более сотни людей. Побывала там и Тамара Кононенко. Из родного Донецка семья Гуленко уехала в июле. Именно тогда пребывание в городе стало невозможным. Работы не было, стало страшно за жизнь детей. Сегодня на марш протеста пришли в полном составе. Отец Александр рассказывает: для него, коренного дончанина, Донбасс всегда будет Украиной. Поэтому выборы так называемых ДНР и ЛНР считают нелегитимными. Уверен, большинство жителей Донбасса придерживаются такого же мнения. Я думаю, что и в Донецке вышло бы ну, очень много людей, если даже там в апреле. Там тысяч пять собиралось, да, допустим. То сейчас уже там даже тех, кто был за ДНР, уже против. Там бы вышло несколько десятков тысяч людей. Но, к сожалению, там за это просто, ну, расстрел как бы. Поэтому люди боятся. Поэтому мы вышли не только от имени себя, ну, людей, которые здесь находятся, но и от имени тех, ну, сотен тысяч, я думаю, жителей Донецкой области, Донецка, которые поддерживают Украину. Участники акции – это в основном вынужденные переселенцы или уроженцы Донбасса. На главную площадь страны они вышли для того, чтобы еще раз заявить – Донбасс – это Украина. Поэтому сегодня они не голосуют, а протестуют. Я против этих выборов, потому что я не признаю Донецкую Народную Республику, потому что, ну, сами посудите, что какая будет там вообще культура, какая будет у них история, что они будут детям рассказывать. Люди собрались выявить свою позицию и сказать, что восток Украины ⁇ это Украина. Показать, что они не поддерживают те квазивыборы, которые сегодня происходят там. Мы сегодня здесь собрались, чтобы... Ой, поддержать наших патриотичных дончан и чтобы показать, что те выборы, которые там происходят, они нелегитимны. Это не выбор людей, это не выбор э, жителей Донбасса. Символический марш протеста прошел от столичного главпочтамта на Крещатике до Украинского дома на Европейской площади. Все участники были в приподнятом настроении, а для того, чтобы поднять патриотический дух, многие взяли с собой не только плакаты, но и флаги Украины. марше мы встретили и Владимира Федоровича Семистягу, украинского историка и общественного деятеля, который около месяца пробыл в плену у боевиков так называемой Луганской Народной Республики. Сегодня он живет в Киеве, работает в Национальном педагогическом университете. О своем пребывании в заложниках предпочитает не вспоминать. На митинг не прийти не мог, ведь Украина единая страна. Единственная мысль, понятно, что Донбасс должен быть свободным, Донбасс должен остаться украинским. Наша Украина должна сохранить свое национальное территориальное единство. Вместе мы сила, другого нет и никогда не будет. Помимо столицы, подобные марши протеста прошли еще в восьми украинских городах. Главная их особенность – это то, что люди собрались самостоятельно по велению сердца, а не политических партий или общественных организаций. Ведь даже девятилетняя Ярослава Гуленко, которая очень хочет, вернуться домой, знает, что Донбасс – это Украина. Я хочу вернуться домой, но хочется, чтобы город освободили, и не хочется жить в Донецкой республике. Я хочу жить в и в Украине. ЦИК практически закончила подсчет электронных протоколов участковых избирательных комиссий. Лидирует Народный фронт и блок Петра Порошенко. Но мы продолжаем следить за ситуацией непосредственно из Центральной избирательной комиссии. И сейчас с нами на связи наш корреспондент Оксана Прышка. Оксана, доброе утро тебе. Что известно на данный момент? Центр избирком уже приступил к работе, однако средства массовой информации, в том числе съемочные группы, пресс-центр еще не пускают. Но то, что известно, что за выходные Центр избирком принял оригиналы, больш... оригиналы протокол от большинства, от 193 округов из 198. И также сегодня значит, продолжит принимать оставшиеся оригиналы протоколов из пяти округов, а также еще в субботу начали принимать уточненные оригиналы про, от протоколов от, от, от округов, которые э, планировали продолжить вплоть до сегодняшнего дня. Э, из, э, из того, что уже было принято и уточнено, у э, центр Изберком обязал пересчитать, э, пересчитать результаты э, голосования по 30 округу. Это город Непродзержин в Днепропетровской области, где у одного из проигравшего кандидата в депутаты по мажоритарке были претензии, которые он направил в Центр по поводу а, фальсификации выборов. А, собственно, по этой же причине были перезначены, Центр избирком перезначил пересчет а, результатов голосования по 16 избирательным участкам в 50 округу, это округе, это а, Днепр, Донецкая область. И а, также были большие вопросы у Центризбиркома избиркома по поводу несоответствия а, данных предо представленных одним из кандидатов, также э, проигравшего на выборах, и э, окружной избирательной комиссии 60-го округа, также э, э, это Донецкая область. Как и по-прежнему, как на выходные было, так и остается, не достает в электронной системе выборы всего 800 электронных данных. Это преимущественно от 50, 59 округа, члены избирательной комиссии которого накануне, напомню, просто исчезли, и Центр просто лишил их полномочий. При этом в округе будет назначен новый состав окружной избирательной комиссии, который, собственно, подойдет, окончательные э, и итоги выборов. Ну и э, картина, невзирая на вот эти недостающие 0,08% в электронной системе выборов, э, вероятнее всего уже даже после их появления, картина э, электронных результатов скорее всего не изменится. Э, э, список победивших партий, которые пройдут парламент 8-го по-прежнему 6, и рейтинг остается прежним. Спасибо, Оксана. Оксана Апрышка, наш корреспондент, остается следить за почетом результатов неочередных парламентских выборов Центральной избирательной комиссии. Ну а мы с вами встретимся уже меньше, чем через час. До встречи.